в рукаве и перчатки в карманах. Шепчет: подожди до утра, до утра. Но странный сон зовет в дорогу. Может, сердце, может, сон мне. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: и опять на вокзал, и опять поезда, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять